Ребятки, с вами Bicycle Drive. Значит, сегодня поговорим про скрип и вибрацию в тормозах. У меня был уже ролик на эту тему. И я решил посмотреть, как вы отреагируете. И отреагировали весьма очень даже. Сейчас откроем это видео. Вот оно было, скрипят тормоза, как быть. Ну, я его переименовал, оно там немножко по-другому называлось. Но суть не меняется. Здесь вы отписались весьма лояльно. Даже вот если посмотреть по комментариям, такое нормальное количество комментариев. Вот многие пишут прокалывать диск, колодки, либо чистить растворителем. Растворителем сразу скажу, если и поможет, то ненадолго. Вот прокаливать я не пробовал. Исходя из комментариев, я сегодня попробую чистить наждачной бумагой роторы и колодки. Здесь в комментариях, конечно, я не увидел такой термин, как зазеркаливание. Но видел это в социальных сетях под тем видео, которое я публиковал. Ну вот пишут, брызгаешь жидкость для очистки тормозов на ротор. Это тоже по-разному работает. Вот опять прокалил колодки, обезжирил ротор. 2 дня вообще не тормозили, потом начали тормозить, скрип пропал. Сегодня мы попробуем почистить наждачной бумагой и посмотрим, что из этого получится. Значит, почистим и ротор, и колодки. Вымоем это все растворителем. И где-нибудь я проедусь, так хорошо их разогрею. И попытаюсь вызвать этот скрежет, скрип, вибрацию. Ротор чистится наждаком или проволочной щеткой до блеска, чтобы убрать слой масла. И меняются колодки. Но меняются колодки, спорный момент. Я бы такой, чтобы попробовал и колодки почистить, а не менять их сразу. Может, колодки нормальные, но просто слой какой-то там поприлипал. Надо пробовать. Масло попадает в вилки, цепи, перекидок. Комментарий много, мнений много. Сегодня попробуем наждаком. Если получится, то значит один ответ мы получили. Если не получится, то тогда уже будем искать другой способ. В общем, смотрите видео, сейчас все увидите. Значит, что я сейчас буду делать? У меня есть наждачная бумага 600, Мирка называется. Этой бумагой можно работать с водой. Ну, то есть она не раскисает. И такая прочная, классная бумага, качественная. Я сейчас этой бумагой буду шлифовать ротор с этой стороны и с этой стороны. И, конечно же, я не буду записывать, там, как я буду это шлифовать, потому что это сильно долго и никому это нафиг не интересно будет. После того, как я отшлифую ротор, я буду шлифовать колодки. Колодки я не буду разбирать, я их буду прям в велосипеде шлифовать, без разборки. Потом я проедусь, потестирую, пройдет какое-то время и уже вам скажу, работает ли этот способ или он не работает. То есть и даже мне вот самому интересно, как оно будет. Хочу побороть этот скрип и прочую эту шляпу. Теперь я добрался и до колодок. Я вот не знаю, как на видео будет видно, но по-моему они там очень зазеркалены. Сейчас наждачкой тут тоже пройдусь. И посмотрим, что с этого получится. В общем, ротор я почистил, колодки почистил. Сейчас поеду, проедусь, потестирую. И сразу будет видно, эффективный это метод или нет. Но если вы посмотрите на сравнение, то до обработки наждачкой и после разница видна на глаз. Посмотрим, как оно будет в действии. Зазор вроде бы в норме. То есть и с этой стороны здесь одинаковый зазор получается. То есть никаких погрешностей быть не должно. Я, честно говоря, перед тем, как ехать тестировать, думал, что это не сработает. Но я его разогнал, нагрел тормоза хорошо. Они аж начали вонять. В принципе, я не знаю, визуально
видно что-то или не видно, но скрежета и вибрации у меня не было. Я не смог сделать так, чтобы она появилась. Видимо, это было зазеркаливание ротора и, скорее всего, колодок. Но я думаю, что проблема решена. Не знаю, на какое время. Если дальше появится, то я в комментариях там напишу. В принципе, вот, собственно, и все, что я хотел показать, рассказать. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, там комментируйте. И до скорых встреч. Пока. Ребятки, значит, подведение итогов. Протестировал тормоза 3 дня где-то. Первый, второй день вообще все отлично. На третий день опять херакс, опять это появилось. Вибрация, скрежет, это то же самое все. В общем, какой я делаю вывод? Натирание наждаком, зачистка, это все не помогает. У кого тормоза Helix 6, можете избавиться от них, потому что это заводской брак. Многие плюются, ругаются на это все в ремонте. Это очень сложно. Поэтому поставьте себе нормальные тормоза. И не парьтесь по этому поводу. В общем, я потратил очень много времени, результата как такового не получил. В общем, мой совет: избавьтесь от Helix 6. Тогда у вас будет все хорошо.